Белка на ремонте. Белка, бля, лебедка, ёпта, почему белка-то? Да. В мосту вода была, смазка. Бля, вода с раздатки хуярит прям в салон, блядь. Ебать, давай, Леня. Все, нахуй. Попала, говорю, на двигатель. Сука! А это нормальный мост? Ну, будем надеяться. Не новый, крутили не хрустел. Крутили не хрустел, да. Ладненько, все катится. А тут бедняга подгорел, блядь. Ну, не подгорел, что-то нахуй. Насколько подгорел, потом, блядь, Заржавел. проработал. А зубья, видно, ровно ломануло. А какой? Сейчас у меня ломануло. Какие? Сейчас он клин у меня поймал. Так он клину поймал. Вот эти зубья, у тебя уже давно были. Да недавно, вот, свежие. Он не свежий, не понял. Свежие, тебе говорю. Не свежий, наверное, так быстро не заржавеет. Но... Вот, блядь, такая же это сюда. Все, вот, Все машины переломались, короче. Я свою тоже только вчера починил, блин. Блин, и я вот сейчас, короче, понял это. Что, блядь, тут, видишь, как легко, комаров не Да, да, я могу, я тебе отвечаю. Пошли обратно. О, еще на лебедку резину Леня приобрел. В Ли-5. 4 колеса за 5000 рублей на диск. Помогает как мог, блядь. Бля, не, ништяк, вообще. Резина вообще классная вот эта. Этой резины масляной много. Не выдержала теста, да? Новая резина. Говорю, мы не поездили месяц. А вот колеса, которые стояли на лебедке. Вообще протектора нет. Тут вообще. Сейчас там новая резина просто стоит. Причем она такая вот трещины таких. Вся такая конченая, короче. Вот так. Лехин, Нива тут стоит вечно как памятник, короче, блин. Уже рихтовать пора давно. Он все колесо починить не может.